все чисто, все стерильно. Это антисептические салфетки, чтобы убрать с рук все микробы. Так, хорошо. Теперь давайте перейдем к очищению кожи. Смотрите, вы сидите на кушетке, можете прям откинуть голову назад. Там как раз у вас подушечка лежит. Да. Все удобно, замечательно. Тогда будем приступать. Можете прикрыть глазки, расслабиться и просто получать удовольствие. Так, для очищения кожи я буду использовать специальное средство, которое удаляет грязь, макияж и освежает кожу. Очищать я буду кожу с помощью ватных дисков. Так. Сначала очистим щечки. Так. Кстати, если хотите, могу вам включить какую-нибудь расслабляющую музыку, чтобы можно было расслабиться. Хорошо. Тогда после очищения включу. Сейчас с лобика удаляю грязь, очищаем кожу. Так, носик. Подбородок. И немножко на шею переходим, потому что с этой зоной мы тоже будем работать. Подскажите, какой у вас тип кожи, чтобы я могла использовать подходящее масло для вашего типа. Хорошо. Так. Сейчас еще пройдем зону глазок. Для этого возьму еще ватные
если где-то вдруг будет неприятно, то сразу обязательно сообщайте. Чувствительность у всех разная. Так, теперь межбровкой. Такой массаж очень хорош, как профилактика мимических морщинок.
дискомфортно.